Итак, ребята, снимать очень неудобно, но вот по поводу вентиляторов, реально ли они помогут, выручат. Короче, ситуация, все полностью сырое, сложные условия очень. Вообще капец, ну ничего, даже бумаги не брал, ничего. Итак, ребята, вот пытаемся разжечься. Ну, пробуем, вот сейчас пробуем. Все сырое, посмотрим, что получится. Так, фишка такая, значит, эти чурки, вот, влажно идет, а это уже сухой, то есть в середине чурок даже есть сухие, сухая древесина. Вот такой вот есть момент, хоть и лежало полностью все под дождем, под открытым небом. Вот оно, в принципе, вот тут вот видно. Короче, еще один лайфхак применения вентилятора. Если у вас есть горелка, с помощью вентилятора можно увеличить ее действие, нагнетание огня. То есть еще один плюс от вентиляторов. Смотрите, вентиляторы может загасить. Самый идеальный вариант — это когда вентиляторы помогают нагнетать, но при этом они не тушат как-то вот так вот, не тушат полностью, а вот средние. То есть они нагнетают и огонь не гаснет. Что-то среднее такое словить. Короче, пока пришли к мнению использовать горелку с вентилятором. Самый лучший вариант. Ну, самый такой ускоренный. Итак, ребята, короче, сырое. Ну, мы не мельчили сильно, разбалованные. Конечно, хотелось бы, чтобы легче это было, но вот все сырое в основном. Поэтому идет сложнее. Короче, если все сырое, даже если у вас есть вентиляторы, надо рубить на это вот, на мелкие, короче, даже с вентиляторами. В случае, если сырое. Ну, вот такой вердикт. Вентиляторы, вентиляторы, так сказать, все не это вот, не заменят, так сказать. Чудо нет, вот с сырым не вот. Вон, видите, не догоревшее. Ну, помогали вентиляторы, да, изо всех сил. Было удобнее. Ну, как-то так.